Долгожданный участок для строительства собственного дома Леонид Ржаков приобрел 3 года назад. Тогда он даже не догадывался, что территория пролегает в опасной близости от магистрального газопровода. Спустя месяцы судебных разбирательств он может вздохнуть спокойно. Дом сносить не будут. Наконец-то решили. Егор Афанасьевич в воскресенье приезжал и сказал, что жить дальше нам. Ну, это в устном виде сказали и в письменном виде. Какие-то документы, наверное, будут, надеемся. Ну, в остальном довольны, все рады, живем, строимся дальше. Помимо этого дома в окрестностях под охранную зону магистрального газопровода попадает еще 13 построек, где люди уже успели заселиться. В их отношении судебное производство также будет приостановлено, и дома останутся на своих местах. Владельцам остальных 47 участков, которые по заявлениям собственников были переведены под индивидуальное жилищное строительство, но где строительство домов еще не началось, в разрешении на ИЖС будет отказано. Назначение таких земель будет переведено обратно в сельхозугодья. Для 14 жилых участков Сахатранснефтегаз под свою ответственность разработает особый регламент, который позволит им существовать с соблюдением особых мер безопасности. В дальнейшем документ будет согласован с надзорными органами и принят в работу. С каждым жителем мы, конечно, подпишем особое соглашение, да, где мы будем проводить инструктаж, будем более частые обходы делать, будем инструментальный контроль ежегодно делать. Да? То есть это будет все это прописано. В первую очередь для нас это безопасность самих жителей. Чтобы предотвратить подобные ситуации в будущем, на совещании по данной проблеме был также затронут вопрос о правилах эксплуатации газопроводных магистралей внутри города. В целях безопасности принято решение провести ревизию с тем, чтобы охранные зоны на территории городского округа неукоснительно соблюдались. Евгений Заборовский, Василий Соловьев, Вести, Якутск.